Здравствуйте, уважаемые блогеры. Сегодня 2 декабря 2012 года. И температура показывает минус 15, но я вот ощущаю, что не больше не видите. Слушайте, я бегаю вот, по городу, мой город. Здесь я бегаю. Собор Петра и Павла. Святой Николай. Бегаю. Немножко в форме себя поддерживаю, потому что надо сопротивляться всегда всему, болезням, невзгодам, оскорблениям. Иначе опирается, говорит, на то, что сопротивляет. Вот я всю жизнь сопротивлялся, всю жизнь, так сказать, боролся с несправедливостью. Ну и даже не сумасшедшими, но тем не менее всегда сдержал удары и всегда этим гордился. То есть, да, приходилось ругаться, идти на конфликт, так сказать, и так далее. Ну что делать, хороший человек не профессия. Почему? Потому что помогал спорт. Я благодарен, вчера я был с товарищами боксу. Вот все-таки в юности формируется характер. А я занимался боксом очень много, хорошо. И вот все годы, когда потом армия, потом все эти всякие спецпредцы. Так что все нормально в этом плане. И я намерен стать губернатором Пермского края. Не всякие басаргины там, приватизаторы. А я буду нормальным русским губернатором. И будем спасать отечество. Вот Николай Святой нам поможет в этом. Особо в Бога я не верю, но православие вещь великая. Вот, поэтому я буду губернатором Пермского края, без всяких «но». Пускай улыбаются, они улыбаются, смеются. Ничего страшного, смеются хорошо последние. А я знаю, что я делаю. Без всяких басаргинов, тутневых и так далее. Будем душить, как кроликов. Возбуждать дела уголовные, восстанавливать экономику. Возвращать империи все украденное. А по-другому никак нельзя. Надо пусть себя что-то оставлять. Страну, империю. Вот Коноплев ушел, оставил край. Памятник поставили. Он на том смете его апостол Петр, кто там Гавриил, кто там стоит у ворот, он его пустил в рай. Сказал: Борис, иди, потому что ты себя что-то оставил. Так и я, когда пристану, и скажу, ну меня не пустили. А когда мне не надо, рай. Плюну еще в рожу Петру. Пну и скажу, я сам выйду. В твой рай без тебя, мне ты не нужен. Все. Всего доброго, ваш Бессон Васильевич.